Facebook-сообществе, ссылочка есть в описании этого видео, появилась в какое-то время запись, пост от Майтреи Люциуса в виде глав из книги «Оккультизм для чайников». Никто этой записи не заметил, собственно, и я тоже не заметила, пока нам на нее не указали. Да, вопрос такой к вождю. Что такое оккультизм для чайников и откуда он взялся? Вопрос, конечно же, интересный. И этот вопрос мы рассмотрим с двух сторон. С формальной стороны и с качественной стороны. И переходя к формальной стороне, мы заметим, что наше творчество, связанное с освещением тем оккультизма, которое раскрывает основы вневременной мудрости, началось достаточно давно. И первое произведение в художественном виде, оно было создано в 2010-2011 году и называлось это произведение, художественный роман, как «Странные лебеди». Дальше мы пошли по пути углубления освоения оккультного материала, и следующей нашей небольшой книжечкой было «Восхождение к бессмертию», в котором мы выдали определенные взгляды на то, как можно войти в состояние бессмертия личности, если бы эти знания и умения оказались бы достигнутыми этими самыми личностями в субстанциальной реальности. Это книга «Восхождение к бессмертию». Вторая книга была продиктована, скажем так, прямо учителем Юпитером, который напрямую и до сих пор имеет связь с субстанциальной реальностью, поскольку и сама личность учителя Юпитера и всего его окружения и находится в этой самой субстанциальной реальности до настоящего времени и пытается из этой самой реальности уже проявиться здесь, в нашей земной, или как мы называем ее, промежуточной реальности. Следующей нашей книгой и было то, что мы и называем как оккультизм для чайников. Это было начало написания нами определенного рода текстов, которые исходили, опять же, из ума того или иного владыки, передавались нам, и мы уже записывали их, эти сведения, эти знания, таким образом, чтобы они были доступны для большинства из тех, кто пока что находится на уровне изучения эзотерики, будучи мистиком по своей природе, и поэтому для того, чтобы им выйти из этого мистического состояния своего ума, и было предложено эта самая книга «Оккультизм для чайников», которая, по большому счету, так и не была закончена в печатном виде, и мы объясним дальше почему, но которая вмещала в себя уже порядка 40 глав, и каждая глава была написана на 2-3 страницах машинописного текста. Далее мы поняли, что никоим образом мы не сможем никогда, в тех реальностях, когда писалась эта самая книга, это была 2011 год, начало 2012 года, мы не смогли бы издать эту книгу, поэтому нам было предложено перейти на иной формат выдачи сведений, касающийся все той же вневременной мудрости и относящихся к пониманию оккультизма, уже используя более доступные для людей средства и методы. Имеем в виду видеоматериал, мы имеем в виду размещение его на платформе YouTube, что мы и стали делать в 2012
2012 году с первых откровений инсайдера. Были еще откровения инсайдера, мы их не стали озвучивать, мы ждали вот этого самого пресловутого 2012 года, 20 декабря, для того, чтобы после именно этой даты, когда спадет то напряжение, которое было навешено на всех, без исключения мистиков того времени, когда это, соответственно, напряжение и спало, мы начали уже продолжать изложение все того же оккультизма для чайников, но уже в рамках нашего YouTube канала, который сначала назывался и Борис Иванов, потом он стал именоваться как Серапис Видео Кооп, и вот на нынешнее время этот канал называется Люцифер ТВ и имеет под собой подканал Новый мировой порядок. В течение, скажем так, лет 5 мы осуществляли все равно записи, исходившие из ума того или иного владыки, проникавшие в наш ум. Мы записывали это все, и наша деятельность на канале YouTube вот именно того промежутка времени до 2018 года в основном касалась просто озвучивание всего того материала, который был уже записан. Ну, практика показала, что примерно одна страница машинописного текста, который мы набирали на компьютере, она озвучилась в течение 8 минут, и каждое из откровений инсайдера или просто мистерий откровений, она длилась порядка 40 минут и включала в себя порядка 5-8 страниц все того же машинописного текста. Это нами проводилась работа для того, чтобы определенным образом как бы формально создать некий базис, на основе которого учащиеся уже оккультизму смогли бы на упрощенной форме восприятия материала, не читая, а слушая и наблюдая, смогли бы определенным образом уже переформатировать свой ум. На сегодняшний момент уже понятно, что все те мистерии откровений, которые мы выдавали в течение практически 5 лет на YouTube-канале, их, конечно же, необходимо прослушивать со скоростью в 2 раза выше, чем та скорость, которая предоставлялась нами и записывалась тоже непосредственно нами. То есть при такой скорости восприятия все той же информации, она действительно будет восприниматься, и действительно в уме учащегося сможет сформироваться та или иная картина видения той реальности, в которой, собственно, все эти учащиеся и находятся. За вот эти 5 лет, мы так утрированно называем эту дату, поскольку мы точно не можем сейчас определить, сколько времени конкретно мы осуществляли записи, но примерно в районе этих 5 лет нами было создано порядка 1500-2000 машинописных листов текста. А это значит порядка 7-8 полноценных книжных томов. То есть мы говорим о том, что где-то к 2018 году нами уже было создано, написано порядка 11 томов книг, связанных непосредственно с введением оккультизма для чайников, и, соответственно, и уже с освещением самого этого же оккультизма для все тех же чайников. Не надо никому из учащихся сегодня думать о том, что он не чайник, что он уже просвещенный в вопросах оккультизма. Отнюдь он не будет просвещенным в этих вопросах до тех
пор, пока действительно не получит того или иного духовного посвящения, которое даст ему возможность действительно воспринимать вневременную мудрость с уровня действительно мудрости, а не пока что еще ума. Дальнейших 2-3 года, начиная с 18 года и нынешним временем, уже как бы заканчивая, мы продолжали выдавать все тот же оккультизм для чайников, но уже не набирая тексты, а уже подготовленные к тому, чтобы эти тексты напрямую выходили с уровня старшего, да, с уровня того или иного владыки и иерарха, проникали в наш ум через дживу, через антахкарану, и мы уже как одушевленная личность, то есть как душа, могли выдавать ее, соответственно, для учащихся, для того же восприятия. По-прежнему необходимо считать и понимать, что все то, что мы выдавали как бы в устном виде, не записывая, все равно является материалом вневременной мудрости, все равно имеет отношение к ней, даже если это и не было записано нами на листах бумаги или не напечатано в том же компьютере. Все равно эта формальная сторона осталась быть, и мы уже сейчас констатируем, что эффективность нашей деятельности, конечно же, при такой выдаче материала увеличилась. Мы выдали гораздо больше новых сведений, чем это происходило в те времена, когда мы просто печатали, записывали поступающие к нам сведения, преобразовывая ее в информацию. И вот этот новый формат вещания, соответственно, дал еще 4 или 5 томов новых книг. То есть мы говорим, на сегодняшний день, в данное время, формально нами уже создано порядка 15, 16, 17 полноценных томов книг, касающихся непосредственно оккультизма. И это еще не предел нашей творческой деятельности. Мы и дальше будем продолжать выдавать все тот же материал в все тех же формальных видах, в виде изложения пока что на камеру, но это все равно будет обозначать, что весь этот материал является ничем иным, как следующими содержаниями следующих томов, касающихся непосредственно освоения учащимися темы оккультизма или темы вневременной мудрости. Теперь, что касается непосредственно качественного восприятия всех тех сведений, которые мы выдавали. Конечно, начиная с 2011 года, когда мы находились в процессе только преображения нашего ума, или в 3-м духовном посвящении, все те сведения и вся та информация, которую мы выдавали, и легко воспринималась как раз этим самым умом. Она в корне отличается от всех тех знаний и сведений, которые мы выдаем сегодня, поскольку мы находимся уже совершенно на других уровнях существования нашего ума и совершенно по-другому, шире воспринимаем все то, что выдавалось нами ранее. Однако это совсем не значит, что все те знания, которые мы давали, начиная с 2011 года, должны быть каким-то образом уничтожены или к ним можно относиться с определенного рода снисхождением. Отнюдь. Каждый учащийся, каждый ученик будет проходить все эти этапы становления своего ума через сначала 2-е, 3-е, 4-е и 5-е посвящения. И в любом случае, как цветок раскрывается из бутона и начинает обретать новые качественные свои состояния и новую форму, соответственно, и к тем же знаниям необходимо относиться так же, как к
такого рода цветку, находящего сначала в бутоне, а теперь уже расцветшему в виде определенного рода полного лотоса, который может восприниматься каждым из учащихся в качественно формальном виде его восприятия. Таким образом, оккультизм для чайника, тот, который мы выкладываем в сообществе Фейсбука, является теми страницами текстов, которые еще не были донесены для учащихся и которым, конечно же, учащимся необходимо отнестись с пониманием и с их определенного рода усвоением. Мы еще находим в наших записях новые и новые тексты, которые не были нами озвучены, и мы тоже их будем стараться размещать именно на этой странице сообщества Фейсбука, для того, чтобы учащиеся могли в печатном виде прочитать о том, как изначально вообще создавалась концепция того, как необходимо воспринимать всю ту реальность, в которой мы сегодня существуем, с уровня вневременной мудрости и базируясь на той науке, которая и называется как оккультизм.